Понимаешь? Ты понимаешь, какой он опасный? Окей. Okay. Ну, слушай, ну, скажи, пожалуйста, зачем ты, правда, ну, обманываешь людей? Ну, что тебе 15 лет, я так и не понял. Даже твоя бабушка, да, -ка... Нет. Короче, ну, погоди... Я его не... Смотри, вот, смотри, вот ты врал, что тебе 15 лет, да? И даже вот твоя бабушка доказала. Можем посмотреть на твою бабушку? Но, но, ему прав... но ему правда не 15. Кто вот немой, видно, ему где-то 10-9 или даже. Ну, где-то 11 лет, это точно. Ну, тянет на 10 или на 9. Да, на 9 тянет. Его на 9 тянет. Да? Ну, голос похож, что тебе 15 где-то. Или даже где-то 36. И зачем? Ну, короче, смотри. Ты сейчас был снят на видео. У меня свой канал на Ютубе. У меня есть только 8 подписчиков. Называется. А, сейчас. Ну, друзья, вот как, как вы сейчас видели, я просто говорил с чуваком, включил вебку. И я быстренько включил запись. С ним поговорил. Вот. У меня 10 подписчиков уже. Спасибо вам огромное, подписчики мои. Спасибо. О, сейчас мы даже вот зайдем. А ты тоже свой канал на Ютубе? А, понятно. А, хорошо. сейчас погоди, мне надо зайти. Сейчас погодите. Погодите минуточку, я поставлю на паузу, зайду на его канал, и все будет готово. Итак, я продолжаю. Волка 2, вот как видите его скайп. Ну его так, конечно, вы его не найдете. Я так думаю. Если, если подписчики тебя найдут, просто меня скайп. И скидывай мне в личку, окей? А, ну все. И сейчас, сейчас мы зайдем на канал Вулкадов. Я посмотрим. Ну, был сейчас полный угар. И что, бабушка наругала или что? Я не понимаю просто. Чё? Что случилось-то, Лукадов? А. <с> Сейчас я захожу. Чего? Да пофиг. Простите, пожалуйста, у меня просто маленькая сестричка. Так, давайте я вот туда куда-нибудь поймешу это. Так, вот сейчас... Вот видите его этот. Сейчас я посмотрю на его канал, подпишусь. Странно. Окей. Ну, сейчас я. Ой, ну, блин, сейчас было полное... Ж... Пол... полное. Блин, газовый, я офигевал. А сейчас я поставлю на паузу, подожду, когда сблизится и начну.